Сейчас Алиса покажет, как она укладывается спать. Так как тут нету сена, можно, конечно, порыть пол, но лучше так покружиться и на свой хвост сверху залезть. Ну, когда холодно, то, в принципе, хвост кладется на нос. А так вот можно сверху. Видите, вот так. И что касается собак, если собака это... Да, зевнула. Если собака подпускает к себе, то у лисы есть расстояние. Оно примерно вот такое. Примерно вот отсюда начинается скрип. Видите, вот с этой границы. Вот с этой границы начинается яростный скрип. А вот с этой границы начинается кусь. Потому что это ее территория. То есть вот эта вся часть для меня, это ее территория. Это для меня. Если бы кто-то был чужой, либо другой человек, у каждого есть своя... Она мне уже сейчас говорит, что это... Оставь надежды всяк сюда входящий. Слышите это? То есть к каждому особое отношение. У каждого своя тема. То есть к каждому особый подход. Вот, например, Макс может подходить ближе, чем я. Вот. Но у него не будет скрипеть. Ну что, сначала так пониже, и я начинаю подходить. Если сверху подходить просто ногами, то будет еще хуже. Так, я подползаю, поэтому она не очень сильно. Ого, вот. Это следующий барьер. Если не подходить сразу, а так посидеть и заняться своими делами. Давайте попробуем. Я за пастилой пришел. Вообще не к тебе. Да, тут просто посидеть рядом. Вот. Погрызть батарею. Сама себя обаюкает. А вот что будет, если я подниму руку, смотрите. Давай поглажу. Нет. А что насчет ореха? Хочешь орех, Алиса? А пастила? О. О. Нет, даже открытый ящик ее не прельщает. Но ближе я подходить не буду, потому что это явно мне сейчас достанется. Ну ладно, прекращай. Все, я пошел заниматься своими делами. А ты тут спи. Да, спокойной ночи. Все, я ушел. Вот уходить стоя можно. Подходить нельзя. Видите?
Меньше. Еще меньше. Сейчас я сяду, вообще скрип прекратится. Та-да! Все.